I'm the realest one that's repping. Oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God. Хочешь конфет? Смотри канал Мистер Даркнет. Всем привет! С вами я, Мистер Даркнет. В общем, пока Ягалайнел не выпускает новые видео, я решил сделать реакцию на Ванту. Короче говоря, 100 дней без разговоров. Да ладно! Интересное заявление. И пока я не выпускал видосов, на реакции на Мирби набралось 7 лайков. 7 лайков. Давно я такого не видел. Это просто охуенно. Давно я такого не видел. Вот реально. 7 лайков. Ну вот скажите, вы скучали по моим реакциям? Нихуя! Надеюсь, что да. В общем, берите чай и печеньки и усаживайтесь поудобнее, а мы начинаем. Короче говоря, 100 дней без разговоров. Это была пятница. Я завтракал и разговаривал по телефону с пятиюродным дядей из Африки. Я не знал его языка, но мне было все равно, потому что я очень люблю разговаривать. Я разговариваю во сне, в метро. А вы когда-нибудь пробовали ставить себе челленджи по типу 100 дней без разговоров или там, я не знаю, любые челленджи вы пробовали, даже если проигрывали наспор? Ты что, дурак, блядь? С незнакомыми людьми, затеваю многочасовые беседы, когда мне, например, звонят из банка, то мне вообще без разницы, есть с кем общаться или нет. Я даже могу разговаривать с самим собой. Какой ты красавец! Ну, общительный человек, что ли. Конечно, выглядишь просто восхитительно. Не, ну давай на чистоту. Мы же Ты втираешь мне какую-то дичь. оба знаем, что это неправда. В дверь постучали. Это был Серега. Я был рад, ведь теперь с ним можно поточить лясы. Но так как мы не знали, что такое лясы, решили просто поболтать. Я говорил без, Надо так. без остановки. Серега не мог вставить ни единого слова. Он Видимо, Серега расстроился. крикнул на меня. Я резко замолчал. Он спросил, когда я наконец заткнусь. Болтаю и болтаю все время. Но я чисто психологически уже просто не мог молчать. Серега Что это, блядь, вообще такое? сказал, что мы сейчас... Ну, чисто, знаете, так прикольно начать разговор с друзьями, но иногда надоедают такие люди, которые быстро говорят, сильно говорят и так далее. Вот просто надоедают такие люди. Честно. Не надо так. И из-за этого с ними не хочется вести беседу. Даже едем к врачу. Заказал такси через приложение Яндекс.Го. Машина приехала очень быстро. Мы сели внутрь. Я разговорился с водителем. Узнал, как его зовут, как зовут его детей, как зовут друзей детей. И кажется, я уже надоел таксисту своими разговорами. Но он терпеливо слушал и улыбался. Какой хороший таксист. Похоже, он единственный, кто готов слушать меня постоянно. Буду заказывать чаще. Мы приехали на место. Серега бесконтактно оставил водителю чаевые за... Короче говоря, это реклама Яндекс.Такси. Все понятно. Яндекс.Го. Яндекс.Го приложение такое. Я никогда в свою очередь не гонял, как это сказать, не ездил на Яндекс.Такси, что ли. Как ж так вышло-то, блин? Ну, конечно, у нас в городе свои такси, но... Короче, не суть. Что я только что несу так. Ладно, не суть. Неудобства. Но он сказал, что ему наоборот понравилось. Мы вышли из машины, поднялись на этаж к психиатру. Я зашел в его кабинет. 2000 years later, 6.5 hours later, a few inches later, day 2, day 3, day 4, a few moments later, 1 eternity later, 3 days later, 12 seconds later, 3:28 a.m. 3 weeks later, many months later. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Tomorrow for sure.
Eventually, 12 o'clock midnight. 2 hours later. Meanwhile, 8:01 p.m. the next day. Later. 20 minutes later. 6 hours later. Several bad puns later. 1 hour later. 2 hours later. 3 hours later. Can you move it along? I'm all out of time cards. Нет, прошло 15 минут. Я вышел из кабинета. Серега спросил, как все прошло. Что такое? Что случилось? Я молча смотрел на него. Вручил бумажку с подписью от врача. В ней было сказано, что я буду молчать ближайшие 100 дней. Мы вышли на улицу и заказали обратное такси в Яндекс.Гоу. А почему? Неужели он не расскажет Сереге, почему он будет молчать 100 дней, и ему нельзя разговаривать? Чем пахнет, а? Чем? Правильно. Хуйней. Серега не унимался и пытался узнать, что именно со мной случилось. Но психиатр очень сильно повлиял на меня. И поэтому я не мог рассказать об этом Сереге ни в какой форме. Подъехало такси. Мы сели. Поехали домой. За всю эту комфортную поездку я не проронил ни слова. В конце снова поблагодарил таксиста за понимание чаевыми, и мы вышли из машины. Вошли в квартиру. Серега всячески пытался разговорить меня, но это было абсолютно бесполезно. Рома, не помнишь, как там в рекламе было? 8 800 555. 555-3535. Проще позвонить, чем у кого-то занимать. 8800. А ладно, меня уже понесло не туда. Надо крикнуть рюкзак. Скажите рюкзак, скажите рюкзак. Кто делал в детстве такую фигню? Кто в детстве смотрел нашу путешественницу? Ну кто? Напишите в комментариях, смотрели ли вы это и подкрикали вы ли в детстве. Честно признаюсь, я это делал. Вот. Я это делал. Знаете, мне так стыдно сейчас, как будто я рассказала историю из жизни. Ну ладно, давайте дальше. 300! Я, конечно, мог бы сказать это, но только я не матерюсь. Так прошли целые сутки. Я уже приспособился к молчанию. Иногда мне хотелось произнести что-то вслух, но тогда я вспоминал слова психиатра, и желание сразу пропадало. Молчать 100 дней я был настроен... Да что это за слова-то хоть? Очень серьезно. Серега тоже был настроен очень серьезно, чтобы я произнес хотя бы одно слово. Этой ночью он разбудил меня своим воплем мне в лицо. Я ничего не сказал ему. Утром он втащил мне в лицо с ноги, я промолчал. А потом он сделал мне кофе и положил ложечку сахара. Но я ненавижу сахар в кофе. Еле сдержу. А я люблю сахар в кофе. Кто тоже любит сахар в кофе, ставьте лайк. Просто чтобы не вывалить на него целый поток слов негодования. Прошла неделя, все было прекрасно. За исключением того, что мне пришлось игнорировать звонки от родителей, перестать отвечать на сообщения и воздерживаться от диалогов с моей кошкой. Это было труднее всего. Кроме всего прочего, я не мог отвечать на сообщения в ВК. Слушай, хочу долг давнишний отдать. Напиши номер карты. Вот это вот самое обидное. Когда тебе говорят молчать 100 дней, ну... Или те, когда просто говорят молчать, и ты не можешь ни сказать, нифига. Тут как понеслось. Тут тебе предлагают и деньги вернуть, и тачку вернуть, и дом вернуть, и кредит вернуть. В общем, все что угодно. Рома, давно хотела тебе сказать, ты мне очень нравишься. Может, встретимся сегодня? Я его понимаю. Эксклюзивная серия Лунтика вышла. Ссылку тебе скину. Лунтик самый обидный. Я его понимаю. Если бы вы мне предложили такой челлендж в комментариях, я бы точно не выдержал.
Блин, зачем я такое сказал? Не предлагайте, пожалуйста. Ну нет, нет. Димас Погон. Димас Погон. Я знаю, что ты меня сейчас смотришь. Я знаю, что ты сейчас смотришь. Убери палец от комментариев. Убери палец от комментариев. Нет, не пиши это, нет. Ладно, я думаю, что ты это не напишешь. Ега, ты тоже. Ега, ты тоже не смей это писать. Никто. Вот даже вы, подписчики, не пишите этого. Вы же знаете, что я это сделаю. Вы же знаете, что ради вас я готов на все. Я надеюсь, вы меня пожалеете и не напишите такого в комментариях. Что я хочу купить в том или ином заведении. Да и в принципе без разговоров было очень скучно. Серега уже отчаялся и бросил свои попытки меня разговорить. Поэтому перестал приходить в гости. По прошествии 3 недель я стал чувствовать, что мои голосовые связки совсем ослабли. Интересно, как бы звучал мой голос, если бы я заговорил прямо сейчас? Но я принципиально буду молчать. На днях ко мне снова пришел Серега. Он рассказал, что утром ходил к тому Кстати, это самый долгий ролик от Ванту. психиатру. Хотел узнать у него, что он такого мне наговорил. Ведь я реально молчу уже почти целый месяц. Но он ответил ему, что это тайна. И когда придет время, я сам все смогу рассказать. Это точно. Ведь сейчас я даже написать никому об этом не могу. Мне тоже стало интересно, почему, что психиатр ему такое сказал. Где-то на 30-й день моего молчания я шел по улице, и мне приспичило в туалет. Поблизости был театральный институт. Я зашел в какую-то аудиторию, где сидела приемная комиссия. Попытался жестами выяснить, где здесь туалет. Но они, видимо, решили, что я пришел к ним поступать. И попросили, чтобы я изобразил рыбу. Я стал объяснять, что мне просто нужно сходить в туалет. Мне сказали, что у меня большой потенциал. И предложили показать человека, который все отрицает. Да они опять все неправильно поняли. Мне зааплодировали. Я вышел из аудитории, так и не узнав, где здесь туалет. Зато меня приняли на учебу в театральный институт. Четко. Наступил 53-й день без слов. Я полностью научился обходиться без разговоров. Но сегодня смотрел по телевизору какую-то передачу. В ней говорили о том, что некоторые люди могут непроизвольно разговаривать во сне. Что? А вдруг я тоже разговариваю во сне каждую ночь? Это нужно как-то проверить. Перед сном я установил камеру, направленную на мою кровать, и лег спать. Наступило утро. Я незамедлительно стал просматривать материалы на компьютере. Оказалось, что во сне я много лунатил. Вот в 2 часа ночи я подрался с подушкой. Затем под утро поел кошачьего корма. А вот я вернулся с огромной сумкой денег после ограбления банка. Фух, пронесло. За эту ночь я не произнес ни единого слова. Значит, все предельно честно. Шел 70-й день без разговоров. А у меня потрясающая сила воли, которой многие бы позавидовали. Нужно будет снять про себя документальный фильм. Да. Называться он будет «Не нужно слов, нужны поступки». Или «Как прожить 100 дней без рта». Звучит неплохо, а ужасно. Подумаю над этим еще. Решил куда-нибудь сходить развеяться. Ну куда может сходить человек, который молчит? Например, на собрании людей, которые молчат. Мы дружно поздоровались. Каждый из нас промолчал о том, как мы к этому пришли. И чуть-чуть промолчали о себе. Очень интересные люди. Вот Петя молчит уже 2-й час. А Геннадий 12-й год. Он начал молчать по приколу, а потом понеслось. Мы похлопали Геннадию. Решили посмотреть кино. Посмотрели «Молчание ягнят», Чарли Чаплина. О чем говорят мужчины, смотреть не стали. Сыграли в молчанку. Немного помолчали. Провели время без разговоров. Пришли соседи сверху. Пожаловались на шум. Нам нечего было на это ответить. Поэтому без лишних разговоров мы разошлись по домам. Шел 85-й день без слов. Вернее, не шел, а едва тащился. Все-таки я соскучился по разговорчикам. Уж за это время мне явно появилось что рассказать. Решил пройтись по улице. Да. Я шел по своему двору. Вернее, не шел, а едва тащился. Потому что спешить мне было некуда. Ко мне подошел незнакомец. Представился. Теперь это знакомец. Он спросил, как пройти до метро. Я показал ему жестами. Он ничего не понимал. Я открыл карты и попытался показать по ним. Но он не понимал по бумажным картам. Я показал на телефоне. Он выхватил его и стал удирать. Я побежал за ним, но быстро выдохся. И еще долго молчал ему вслед. Заявлять в полицию не было смысла. Я все равно не смогу ничего им рассказать. Продолжил гулять. Грустно прохаживался по районам и дворам, пока не понял, что заблудился. Телефона с картой не было. Спросить окружающих, где я нахожусь, я не мог. Украли! Чё, оперный театр? И сейчас придет Серега, я уверен. Или он его встретит, или Серега скажет, что он идиот.
Что-то в этом Явно роде. неблагоприятный район. Здесь обитают одни наркоманы, убийцы и насильники. Вдалеке я увидел Серегу. Все с ним Беги. понятно. Я догнал Серегу и собирался Серега. объяснить, что произошло. Но он сказал... Ни слова больше. У тебя украли телефон, и ты заблудился. Как он это понял? Он сказал, что с моим молчанием уже научился понимать меня без слов. Поэтому Серега А, снова ну да. вызвал такси через Яндекс.Гоу. Очередная комфортная поездка, и я дома. Это был настолько сложный день, что я решил до самого 100-го дня больше не выходить из дома. Но мне нужен помощник. Серега носил еду у меня из квартиры. Я не мог Оу. ничего ему сказать. Такой помощник мне точно не нужен. Поэтому я заперся дома и варил крупы, которые у меня остались. Я одичал. Пил воду из унитаза, хотя она была и в кране. Но не суть. Сделал себе блин. берлогу и стал вести отшельнический образ жизни. 95-й день. Уже почти конец. Конец моего бренного существования. Я позабыл, что сможешь. такое существительное Ты- глаголы причастия. Хотя не забыл. Я никогда этого и не знал. Последний день был самым сложным, потому что я пробовал дотянуться языком до локтя. Ко мне пришел Серега с праздничным тортиком. Он первым хотел узнать секрет моего молчания и ждал этого дня вместе со мной. Мы наблюдали за таймером. Оставалась минута, 2 минуты. Что? И вот наступил тот самый момент. Я победно выкрикнул. Получилось очень хрипло. Но я наконец снова мог говорить. Я размял голосовые связки. Голосовые развязки. Серега спросил. Ну что, рассказывай. Что тебе сказал тот психиатр? Короче, слушай. Значит, вы не можете замолчать даже на минуту? Да, вы знаете, дело в том, что... Есть у меня одна проверенная схема, И какая? разработанная в Швейцарии. Проверил я ее на неком Геннадии, но это не важно. В ближайшие 100 дней ты будешь молчать, иначе ты лох. Ну вот. Извините, я не знаю. Схема, разработанная в Швейцарии. Проверил я ее на неком Геннадии, но это не важно. В ближайшие 100 дней ты будешь молчать, иначе ты лох. Ну вот такая история. Зато я не лох. Ставить лайк и подписываться на канал. А также заказывайте так... И это все. Ну ладно. Я надеюсь, что вам понравился этот видосик. Эта реакция. Всем пока. Стоп. Я хочу объявить что-то еще. Ребята, меня в данный момент смотрит 58 человек с подпиской и 41 человек без подписки. Давайте это исправим. Те, кто смотрит меня без подписки, пожалуйста, я вам рекомендую подписаться. Пожалуйста. Давайте исправим этот процент и уменьшим его. Пожалуйста, подпишитесь на меня. Ведь я стараюсь ради вас, делаю ради вас реакции, монтирую. Хоть мне сложно делать превью и так далее. Ну, монтажом я более-менее овладел. Ну ладно, с вами был я, мистер Даркнет. Просьба подписаться и давайте уменьшим это число до 0. Пожалуйста, уменьшим это число 41 до 0. Всем пока. Sound like the way she do, she put it back.